Я принимаю молчание как истину. Я записываю у себя в душе закон. Молчи. Не только мысли твои, не только уста твои, но и душа. Молчи. Не смей произносить ни единого слова против. Теперь, именно теперь, молчи. Люди близкие мне кричат. Молчи. Я буду молчать. Я внушаю себе. Молчи. Ты слышишь? Молчи. Мои слова преступны. Бог, не имеющий границ во Вселенной, через уста людей повелевает. Молчи. Не смея слушаться его, опуская голову на грудь. Ни единого слова не сказано мной, ни устами, ни мыслью, ни душой. Это обет молчания. Я не вижу тебя, мои глаза закрыты, будто веки срослись. Кто-нибудь рядом, кто-нибудь слышит меня? Я дала обет молчания. Кожу порами видит яркий свет, в кожу бьется через поры, до самой сути, пропуская себя через клетки тела, проникая властно в недра его. Он увидел меня, будто рассказал мне самой о том, кто я, откуда пришла, и отнял меня у меня же самой. Тебе ничего не нужно. Хорошо, ни душой, ни мыслью, ни устами, порами кожи сказала, будто выплеснула в ответ. Люди добрые, люди мудрые, вы танцуете по ветру, беззаботно и легко, как полевые цветы, счастливые люди. Почему же я не танцую вместе с вами? Почему же не радуюсь, глядя на небо раскрытыми лепестками? И солнце, и ветер, и земля, кто я, крупица рожденная, воссозданная вами, в едином стремлении, лучами огня и потоками ветра. Великое солнце, в чертоге с поклоном и просьбой пришла я, крупица, прими же крупицу огня, о великое солнце, служить поклянусь я по чести тебе, для тебя, не щадя живота, не гони же крупицу. Великое солнце, мечтаю твоими лучами ласкать и лелеять и петь о любви, тебя воспевать я мечтаю. Могучие ветры, в чертоге небес привела меня воля, возьмите меня как частицу потока, как бури частицу. Могучие ветры, я вами дышу, моря и равнины, и реки, и степи, я вами дышу. Потоки воды выдыхай с небес, росой омывая бутоны и стебли травы. Родная земля, в чертоге с поклоном спустилась к тебе, я крупица твоя. Одари же меня добротой, обними же меня, приласкай, чтобы в муках любви возрождалась бы я, узнавая себя в лепестках и траве, чтобы в каждом бутоне цвела и росла, о, родная земля. Воспеваю тебя. Я дала обет молчания. Мои ноги идут по земле. Они не чувствуют боли. Легки мои ноги, будто парят над землей. Я очищаю свою душу от слов. Я дала обет молчания. Моя душа чиста. И не спешу говорить. Так птица летает над землей, окутанная небесами, и не спешит возвращаться на землю. Я дала обет молчания. Целебная сила его в глубине. Скрываюсь от внешнего мира в глубинах души. Следы оставляю на ощупь, к источнику света. Я дала обет молчания. Я внушаю себе, молчи, словесную ношу откинь. Пустые слова — это дым, целебный источник души, бессловесен. Я дала обет молчания. Пространство времени и воли ощущаю порами души. Я оставила слова вокруг источника души. Словесный хаос, одни слова, слова. Я дала обет молчания. Словесная материя мертва. Порами души дышу я, прорастая ветвями света ввысь.